Экс-сотрудник Центра кинологической службы межмуниципального управления МВД Балашихинская, капитан полиции Николай Королев, который отказался разгонять протестный митинг и уволился из органов внутренних дел, сообщил о поступающих ему в Инстаграм угрозах. Об этом он рассказал популярному изданию. С тех пор, как оно выложило видео с участием Королева, где экс-полицейский рассказывает, как подал рапорт об увольнении и что думает о происходящем в России, бывший сотрудник МВД, по его словам, получил в соцсетях десятки угроз. Они, как указал Королев, приходят в том числе с аккаунтов, которые могут принадлежать действующим сотрудникам силовых органов. Например, пользователь под ником «Чат МВД России», у этого аккаунта 45 тысяч подписчиков, экс-полицейскому написал, что знает его адрес и готов выложить его в некий бандитский паблик. С ориентировкой, что ты закрыл пару серьезных наркоманов, а именно нашел их тайник с наркотой, а братве скину адрес твой домашний, предупредил автор угрозы. Пользователь под ником Ksenia.mvd Королеву в свою очередь написал, что пришлет на его адрес шпану, чтобы его укололи спидозной иглой. Следователь МВД предупредил экс-полицейского, что его найдут и закопают. Кроме того, бывшие коллеги, по словам Королева, рассказали ему, в центральном аппарате МВД создали целую группу по решению его вопроса, но действовать якобы собираются после того, как уляжется шум вокруг заявления экс-сотрудника ведомства. Друзьям Королева на работе посоветовали удалить его из друзей в соцсетях и делать вид, что его не знают. Ролик с участием Королева издание выложило накануне, 11 февраля. В нем экс-сотрудник МВД говорит, что в последнее время ведомство, по его мнению, все больше превращается в декорацию, и работа там ему порядком надоела. Я знаю, кто я. Я человек. Я офицер. Я гражданин, который никогда не шел на сделку со своей совестью и никогда не взял ни одной взятки. Также я знаю, кем я быть не хочу, заявил Королев. Я не хочу бить свой народ. Я не делал этого никогда, за исключением моментов, когда происходило реальное правонарушение. Я должен служить народу. Служа закону, служить народу. Так было в присяге, вспомнил экс-полицейский, отметив, что сейчас все поменяли на какие-то абстрактные позиции. На видео Королев выходит из отделения МВД, объявляет, что это был последний день его работы в органах и выбрасывает свою полицейскую форму в мусорный бак со словами «там ей и место». Уже позже в беседе с журналистами Королев признает, что на акциях протеста силовики действительно применяют чрезмерную силу и замечает, что это все очень стыдно. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Российские власти определились, как они будут действовать во время акции с фонариками 14 февраля в поддержку Алексея Навального. В центры городов будут выведены дополнительные силы полиции и ОМОНа, по дворам будут ходить участковые, а СМИ предписано либо замалчивать мероприятие, либо называть его попыткой опорочить базовые ценности россиян. Будут усилены наряды полиции и Росгвардии в центрах городов. Об этом рассказали два источника, близких к руководству московского ГУВД. По словам одного из источников, правоохранительные органы почти месяц работают в режиме ожидания новых акций протеста, которые нужно будет разгонять. 14 февраля в центры крупных городов вновь будут стянуты дополнительные подразделения МВД и ОМОНа. Как именно полицейские будут реагировать на людей, которые выйдут с фонариками в свои дворы, пока неизвестно. Несколько столичных участковых рассказали, что утром 12 февраля их проинструктировали и поставили в усиление, но инструкции они получили лишь самые общие – не вестись на провокации и реагировать по ситуации. Ожидается, что дополнительные инструкции получат ближе к делу. Генпрокуратура и Следственный комитет 11 февраля выпустили заявления, в которых предостерегли от участия в мероприятиях, организованных с нарушением закона. Прямо в пресс-релизах не говорится, что речь идет про акцию 14 февраля, но зато упоминаются серьезные правовые последствия. Полиция рекомендует москвичам и гостям города не реагировать на размещаемые в сети интернет и социальных сетях провокационные призывы к протестным акциям. Помните, что вам предлагают участвовать в незаконных действиях, за которые предусмотрена административная, а в ряде случаев уголовная ответственность, говорится в аналогичном заявлении МВД. К организаторам акции приходили с предупреждениями. Так, в Москве в ночь на пятницу в штаб Навального пришли сотрудники уголовного розыска из-за жалобы о том, что оппозиционеры якобы печатают порнографическую продукцию, а сотрудникам штаба в Томске прокуратура выписала предостережение о недопустимости проведения акции с фонариками. Государственные СМИ и близкие к властям издания проигнорируют акцию сторонников Навального. Как рассказал администратор одного из провластных каналов Telegram, редакция получила указание не отправлять корреспондентов на акцию 14 февраля. По итогам акции выпустим материалы, в которых будет указано, что акция получилась малочисленной. Да и то вышли светить фонариками одни малолетние дурачки, рассказал источник. Другие прогосударственные СМИ получили указание отмечать, что акция скооперирована с патриотических мероприятий, свеча памяти, фонарики Победы и окна Победы. Представители двух изданий подтвердили, что об этом в публикациях должны рассказывать эксперты и политологи,
политтехнологи, подчеркивая, что объявленная акция – это попытка опорочить базовые ценности россиян. Несколько таких заметок уже опубликованы. Глава сети штабов Навального Леонид Волков рассказал, что не планирует считать численность акций с фонариками. Штаб Навального рассчитывает, что люди будут выкладывать фотографии из своих дворов с хэштегом «Любовь победит страх» в соцсетях. Региональные штабы Алексея Навального с февраля будут снимать репортажи, а также готовят съемку с высотных зданий в густонаселенных районах, рассказала глава штаба в Санкт-Петербурге Ирина Фетьянова. Сотрудник московского штаба Александр Шепелев рассказал, что штаб продолжает призывать сторонников выйти во двор своего дома, а также опубликовал листовки, которые любой желающий может повесить у себя в подъезде. Никаких трудностей нет, подготовка идет по плану. И этому не помешал осмотр места происшествия в московском штабе, заявил Шепелев. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. У здания Бабушкинского райсуда Москвы, где пройдет очередное заседание по делу о клевете Алексея Навального на ветерана Великой Отечественной войны Игната Артеменко, замечена повышенная концентрация силовиков. Как пишут СМИ, перед зданием выставили оцепление. Возле него автобусы с дополнительными силами Росгвардии и автозаки, а также большое число работников службы судебных приставов. Аналогичные меры силовики предпринимали перед судом о замене условного срока Алексея Навального на реальный. 2 февраля, когда Навальному решением Симоновского райсуда назначили 2 года 8 месяцев колонии, только у здания было задержано больше сотни человек. Однако тогда сторонники оппозиционера целенаправленно приглашали поддержать его у здания суда. На этот раз никаких акций заранее не анонсировали. Уголовное дело о клевете на ветерана войны Игната Артеменко возбудили в отношении Навального летом 2020 года. 2 июня телеканал RT опубликовал ролик о голосовании по поправкам к Конституции, герои которого поддерживали вносимые изменения в основной закон страны. Одним из участников ролика был ветеран Игнат Артеменко. Навальный, комментируя этот ролик, написал в своем твиттер следующее: «О, вот они, голубчики. Надо признать, что пока команда продажных халуев выглядит слабовато. Посмотрите на них. Это позор страны. Люди без совести. Предатели». Менее чем через 2 недели Следственный комитет возбудил против оппозиционера дело по статье «Клевета», то есть распространение заведомо ложных сведений, порочащих честь и достоинство другого лица и подрывающих его репутацию, содержащихся в публичном выступлении. 5 февраля состоялось первое судебное заседание по делу о клевете. Оно продлилось около 8 часов. Ветеран Артеменко выступал в суде по видеосвязи. Навального привезли в суд лично. На заседании Навальный и свидетели обвинения, в числе которых был внук Артеменко, много раз вступали в перепалку, переходящую во взаимные оскорбления. Из-за того, что заседание сильно затянулось, его отложили на 12 февраля. На прошлой неделе стало известно, что прокурору Екатерине Фроловой, которая участвует в делах оппозиционера Алексея Навального, предоставили государственную защиту. Само уголовное дело Навальный считает сфабрикованным. Я понимаю, что это дело сфабриковал даже не Следственный комитет, а пиарщики, сама конструкция его пиаровская. Понадобилась хитрая штука, чтобы я противостоял не продажным судьям и бессовестным прокурорам, а чему-то более важному и более святому, заявил Навальный. Как заявил адвокат оппозиционера Вадим Кобзев, преследование Навального связано сугубо с его активной политической деятельностью, критикой президента России и антикоррупционными расследованиями. Цель этого дела – помешать Навальному участвовать в грядущих выборах в Госдуму и в выборах президента. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик. Спикер Народного собрания Дагестана, секретарь республиканского отделения Единой России Хизри Шихсаидов назвал монтажом видеоролик, на котором похожий на него человек говорит о способах убирать политических оппонентов, подбрасывая им оружие и запрещенные вещества. Об этом сам Шахсаидов сообщил в Инстаграме. «Думаю, что монтажники с хорошей фантазией ничего другого придумать не смогли. Это все легко могут опровергнуть сидящие там люди. И вообще, мне некогда заниматься подобной риторикой. Время даст ответы на все вопросы», написал он. Накануне в соцсетях распространилось видео с камер наблюдения, на котором в кабинете за столом сидит 6 мужчин. Один из них предварительно Шихсаидов. Люди обсуждали предстоящие выборы и кандидатов. «Найдем, как их убрать. У нас патронов много, веществ тоже. Найдем у него их», сказал человек, похожий на Шихсаидова. Судя по картинке, видео снято с камеры наблюдения. Исходя из времени съемок, если это не монтаж, то видео снято 10 сентября 2020 года. Уже сейчас стало известно, что это кабинет главы Кумтаркалинского района. Подтверждение
Подтверждение этого можно найти на сайте районной администрации, где в кабинете главы района точно такой же стул и ряд совпадающих элементов. Это видео не снималось скрытой камерой, на что указывает два фактора. Номер камеры в правом нижнем углу номер 9. За столом хозяина кабинета виден монитор, на котором отображаются камеры. Там около 10 окон. Запись с камеры могла попасть в сеть благодаря работникам администрации, имеющим доступ к серверу. Возможно, что система видеонаблюдения подключена к удаленному доступу. В таком случае видео могли похитить с помощью доступа к IP. Учитывая, что Шейх Саидов заявил о монтажниках с хорошей фантазией и что люди, сидящие там, легко могут опровергнуть, СМИ будут ожидать опровержения. Но уже сейчас можно обратить внимание на ряд фактов. 13 сентября в Дагестане шли местные выборы. 10 сентября могли обсуждаться предполагаемые итоги голосования за сельских депутатов, которые в последующем будут формировать районные собрания. Выборы были не по политическим спискам, а за отдельных кандидатов. Однако партии имели право выдвигать свои кандидатуры на выбор. В результате выборов 13 сентября в 6 селах из 70 мандатов Единая Россия получила только 36%, а самовыдвиженцы 56%. Получается, что 13 сентября 2020 года Единая Россия потеряла контроль в Кумтаркалинском районе. Возвращаясь к видеозаписи, трудно понять, зачем кому-то что-то монтировать про выборы, оружие и запрещенные вещества в Дагестане, жители которого видели вице-премьера, предлагавшего подкинуть патроны торговцам лирики, а также слушали аудиозапись с голосом, похожим на заместителя руководителя администрации главы и правительства Дагестана, учившего фальсифицировать выборы. Естественно, нельзя не заметить, что видео из Кумтаркалинского района всплыло на следующий день после того, как Хизри Шейх Саидов подписал постановление Президиума Единой России о приостановке полномочий секретаря Гумбетовского отделения партии, сторонники которого призывали Хизри Шейх Саидова уйти в отставку. Ставь лайк, подписывайся, выражай свое мнение в комментариях под роликом и не забудь нажать на колокольчик.